Владимир Радкевич. Баллада о банке варенья. Зачем ты, война, у мальчишек их детство украла? И синее небо, и запах простого цветка. Пришли на заводы работать мальчишки Урала. Подставили ящики, чтобы достать до станка. И вот неподкупно зимою военного года, когда занимался над камой холодный рассвет, собрал самых лучших рабочих директор завода. А было рабочим всего по 14 лет. В усталые лица глядело суровое время. Но каждый в себе довоенное детство нашел. Как только рабочую премию, банку варенья, пред ними мальчишками кто-то поставил на стол. И вот над заводом, над лесом, в снегу задремавшим, среди поступившей внезапно к сердцам тишины, повеяло чем-то давно позабытым, домашним, как будто бы не было больше на свете войны. Ах, банка варенья, простое и верное средство напомнить о том, что как жизнь у людей не горька, но будут еще у мальчишек и солнце, и детство, и синее небо, и запах простого цветка.